Всем привет! Два с лишним года назад я добавил волшебства в плагин Relation Toolbox и даже снял про это ролик. Сегодня я раскопал его черновик и решил выложить. Если вы не знаете, что такое Relation Toolbox, обязательно посмотрите первый ролик. Итак, волшебная кнопка мультиполигонов. Работает как раньше, но любители лоскутного маппинга будут в восторге от нового фокуса. Теперь не нужно заморачиваться разбивкой линий, чтобы пристроить очередной лоскут. Просто пририсовываете дугу к мультиполигону и жмете кнопку. Вот так просто. Ограничение одно. Незамкнутая дуга должна примыкать только к одному мультиполигону. Для замкнутых линий такого ограничения нет. Этот фокус можно повторять сколько угодно раз. Все линии автоматически разбиваются, не нужно вызывать функцию сторонних плагинов. Теперь предположим, у нас есть куча домиков. Каждый нужно обрисовать соприкасающимися полигонами. Рядом можно дорисовать стоянку во дворе и небольшой парк. Со временем получится много накладывающихся линий, выбирать которые сложно. Поэтому одно из решений – сделать из них набор лоскутных мультиполигонов. Проверим, что выключен режим построения границ и включен перенос тегов на отношения. И просто нажмем кнопку. Потом несложно пририсовать к получившемуся месиву еще что-нибудь. Периодически на форуме идет спор насчет неудобства мультиполигонов. Например, вот здесь дом нарисован аж шестью линиями. Нам-то все равно, Relation Toolbox позволяет просто и удобно выбирать и редактировать отношения. Но для остальных правка подобного – мучение. Давайте облегчим вам жизнь. Соберем мультиполигон в одну линию. Это просто. В контекстном меню вот этот пункт. Можно не останавливаться, а разобрать все вокруг. Функции, что я показал, делались для рисования природы лоскутными мультиполигонами. Не используйте их в городе, особенно для домов. Когда линии небольшие, с ними удобнее работать без отношений. А если линии накладываются, их можно перебрать колесиком мыши, либо левой кнопкой мыши при нажатой кнопке Alt. Не злоупотребляйте мультиполигонами. Спасибо.